Украина лидер среди европейских стран по количеству разводов. За последние несколько лет больше 60% зарегистрированных браков распались. На западе Украины пар разводится в два раза чаще, чем на востоке. Что не готовы прощать украинцы? Дальше в сюжете. Сьогодні кожна п'ята жінка у будь-який спосіб намагається зберегти шлюб, тоді як кожен четвертий чоловік через конфлікти у родині готовий розлучитися. Зрада у сім'ї лідер статистики. Після болісного розриву 18% людей вже не мають наміру розпочинати серйозні стосунки. Вже 23 роки у шлюбі прожила народна артистка Ольга Сумська зі своїм другим чоловіком Віталієм Борисюком. І за цей час, аби вберегти родину, Оля поступалася чоловікові майже у всьому. Навіть пробачила коханому зраду. Коли відбулася така драма, я, я не зруйнувала це. Я не зруйнувала. І всім раджу вибачати. Найстрашніші зради, єдине є, єдине те, що ніколи не можна. Переступити це духовна зрада. Оля зізнається і сама не свята. Тож у минуле не озирається. Чоловіки, так само як і жінки, як би там не було, вони полігамні створіння. І ми ніколи не байдужі до пристрасного погляду якогось гарного молодого чоловіка, і тебе одразу це розпалює. Над стосунками народна артистка працює щодня. Зараз поговорю з вами і піду, у мене котлетки там вже замішані. Покладу в духовочку салатик зроблю супер, просто рукавка, черіки, печіночка. Гусяча. Ірина та Вадим лише п'ять років у шлюбі. Побралися через півроку після знайомства. Обидва впевнені. Зрада це кінець стосунків. Простіть я готов практично все, як я вже говорила, крім і зміни. Я не прощу зміни. Але поступатися один одному готові. Може, какую-то я йому би простила, там ложь во благо. Ну, ради захранні хороших відносин з супруга. Я думаю, можна вступити во многим і переступити через свої інтереси. За даними соціологів, 80% чоловіків зраджують своїм дружинам, проте з них лише 5% наважується наважуються залишити сім'ю заради коханки чи варто пробачати зраду задля збереження родини, та які невирішені проблеми до цього призводять? З нами цей сюжет дивився психолог Вадим Колесников. Доброго ранку. Доброго Добре. Перед тим, як ми розпочнемо е, про, е, про розлучення, про таку тему е, непросту е, з вами ж також. Ви розмовляєте в житті російською мову. Якщо клієнт з вами розмовляє українською, як ви це сприймаєте? Ну, взагалі, я намагаюся спілкуватися так, як і клієнту, і мені. Можу українською, французькою, трохи англійською, мову жестів глухих. Це не проблема. Акцію Львів'яни реакцію донечан підтримуєте? Абсолютно, хай люди Мовляв, з людьми так як буде гарно, добре, Львів, Привіт, Донецьк, ми вмісти. E, так, а тепер переходимо до теми, яку ми сьогодні почали обговорювати. E, отже, найчастіше, на вашу думку, і можливо з практики вашої причини розлучення. Ну, віть, тут, ребят, дійсно, вопрос дуже трудный. Дело в тому, що в нинішніх условиях. особенно в городских, любые отношения, которые про... <тянутся>, тянутся больше десяти лет, продолжаются больше десяти лет, уже являются, как, так бы сказать, подвигом. Дело в том, что слишком много искушений в жизни э, встречаются э, у, у пары. Э, прежде, когда наши предки жили главным образом в деревнях и на хуторах, ну просто меньше э, разнообразных людей они видели э, угу. вокруг себя. Угу. А сейчас много искушений. Поэтому самая главная угроза, которая как бы, преследует современный брак, это усталость, скука и потеря интереса друг к другу. Вот это самая главная угроза браку. А если мы сейчас говорим про сирии будни, а еще не про нереализованность человека, когда дружина, например, не все вдаётся, она працює, зарабатывает, а человек, на жаль, через ну, причины не зарабатывает деньги, и дружина просто больше не выдержит этого тиска. Або Або бывая навпаки, а, шлюп ну, на межрозлучных. Я бы на самом Через деле, несмотря вызовы? на то, что брак – это союз мужчины и женщины, людей разного пола, ну, отходил бы уже от этого деления, которое хорошо там для ватерклозета, на «мы» и на «ж». В семье всегда есть лидер, и я бы сказал бы так, в кавычках, конечно, «слуга». Mm -hmm. Лидер, еще его психологи иногда называют «господин», это тот, кто хочет. А слуга это тот, кому хорошо, когда желание лидера или господина удовлетворяется. Как правило, в паре это вот так. Сегодня хочу я, а моя половинка радуется когда мои желания сбываются. Завтра мы меняемся местами. Но сейчас, в нынешних условиях, уже все равно, кто больше зарабатывает. Лишь бы тот, кто хорошо зарабатывает, поддерживал бы того, кто зарабатывает, может быть, не очень хорошо, пока лишь бы тот, кто сегодня зарабатывает меньше, стоял бы у окна и ждал бы своего, знаете, кормильца. Власне, как найти той баланс, той равноваги, а бы в не бывало сварок через это? Ну, потому что стрессы, напруга, знаете, парадоксально, психологи уверены, что те люди, которые удовлетворены своей жизнью, вот считают свою пару счастливой, гораздо чаще ссорятся. И ссориться угу. эмоционально. Потому что когда ты поссорился, ты высказал. Так это потребно ссориться. Обязательно нужно ссориться. Не нужно, предположим, человека во время ссоры оскорблять. Угу. Не нужно э, говорить каких-то вещей необратимых. Но высказывать то, что наболело... Нужно. Да и вообще надо просто разговаривать. А, э, Наступная наступна тема. Читаю, что великий процент разлучен через зрады. Э, я думаю, что до вас так уж приходят. Например, у женщины вот козел изменил. Э, Или як... наоборот, ангел. Он изменил меня наконец. Ангел меня изменил наконец. Как як, як, зраду? Або что э, вы рады в таких ситуациях работать? Ну, самый первый психологический совет э, не ищи. И имеется в виду не только не ищи утешения на стороне, но и не ищи в телефоне, в компьютере у своей половинки, у мужа или у жены, а то ты рискуешь найти. Нужны ли знания об измене? Большинство супругов все-таки хочет точно знать, изменяли мне или нет. Зачастую эти знания абсолютно для нас тягостны и приводят к разрушительным результатам. Если я лишь догадываюсь, я думаю, что, возможно, да, э, э, моя там, супруга, мой супруг не вполне мне верны, я буду больше стараться. Может быть, я проявлю больше внимания, заботы. Э, очень трудно ухаживать за мужем или за женой, ребята, ну, на самом деле. Но когда И есть... Семья – это нелегко, мне кажется, чтобы она была Это Семья – это естественно, это нормально, это хорошо. И счастливая семья – это так само вымогает праца бог, Эм, ну, я не говорил бы про работу, все-таки uh -huh. за работу платят. Uh -huh. Семья это труд. Отличие uh -huh. труда от работы? Uh -huh. За труд не платят. А за работу платят. Семья ⁇ это большой труд, да, это правда. Так вот, я считаю, что правильнее не доводить до конца эти семейные расследования. Где, когда, сколько раз, при каких условиях меня изменили. Хотя такие любители правды тоже есть. Но когда человек хочет узнать правду, докопаться до деталей, действительно ли была измена, скажем откровенно, он хочет развода. Если человек развода не хочет, он никогда не будет доводить все эти бесконечные расспросы до конца. Он лишь почувствует, знаете, тревогу или укол, и где-то здесь нелегко станет в душе. Он скажет, ничего, я постараюсь. А в конце концов, дайте вашему партнеру право на ошибку. Пан Вадим, насколько мы сразумили, главная порада, як зберегти родину, это все-таки разговаривать. Даже если это сварка, но это должна быть Разговаривать доверять друг другу и не доводить до критических ситуаций. И никогда не вести этих расследований на почве ревности. Потому что если вы приревновали, лучше постарайтесь, букет цветов купите, подарочек, тортик, проведите все выходные с вашей половинкой. А если вы будете делать длинное расследование, точно потеряете семью. Какие хороший у нас психолог. Нагадаю, что в у нас был психолог Вадим Колесников. А снеданок Трава.